Алексей Константинович, добрый день. Здравствуйте. Мы часто говорим, что совершенствование уголовного законодательства – это важно и для государства, и для общества. Вот мы уже как полгода живем с новым кодексом об административных правонарушениях. Оценив правоприменительную практику до и сейчас, вот что можете сказать, и в части особенно, какие нормы нового КоАП нашли отражение вот в изменениях Уголовного кодекса? Например, в последнее время наблюдалась тенденция увеличения правонарушений вождения транспортных средств водителями, не имеющих водительских прав. Вот если прибегнуть к статистике, то в 2018 году их наблюдалось 47 тысяч, в 2019 году 50 тысяч с лишним, в 2020 году более 54 тысяч. При этом опасная тенденция, что многие садятся повторно и даже неоднократно совершают это правонарушение. Хотелось бы остановиться на портрете вот этого так называемого бесправника. Практика знает, когда молодой человек, не достигнув еще 30 лет, 159 раз привлекался к административной ответственности за нарушение, всякого рода нарушения по линии ГАИ. При этом 5 раз он управлял машиной без прав, 4 раза он садился за руль в нетрезвом состоянии. Есть и более опасные и трагичные случаи. 28 раз привлекался к административной ответственности за всякого рода нарушения. Он не имел водительских прав. И как результат, на территории Борисовского района машина под его управлением, в котором находилось также 5 молодых людей, столкнулась с автопоездом, они все погибли. Вот такой портрет так называемого бесправника за рулем. С учетом общественной опасности вот этих вот правонарушений, теперь, после 1 марта, после введения административного кодекса в действие, тех, кто осмелится сесть за руль в 3-й раз, после 2 административных правонарушений в этой части, его действия перетекут из сферы действия административного в Уголовный кодекс. Ну, в принципе, все понятно, почему ужесточено наказание и ответственность вот за нарушение ПДД, и уголовная ответственность. Касаются ли эти изменения вот именно лиц, управляющих транспортным средством в состоянии алкогольного опьянения? Лишение водительских прав ограничивалось до 5 лет, то теперь для этой категории так сказать, виновных, а именно управление в нетрезвом состоянии транспортным средством и совершение дорожно-транспортных происшествий, повлекшее причинение тяжких телесных повреждений, смерть 1, 2 и более лиц. То есть для них предусмотрено лишение водительских прав до 8 лет. Неоднократное привлечение к административной ответственности далее может влечь уже к уголовной. 2 раза привлечение к административной ответственности, на 3-й раз в течение года после наложения 2-го административного взыскания, это уже уголовная ответственность. Это касается статьи, которая предусматривает распространение, демонстрацию, рекламирование нацистской символики. Эти понятия введены законом о недопущении реабилитации нацизма. Это всякого рода символика, флаги, гимны, даже музыкальные произведения, атрибутика, униформа и даже демонстрация внешности тех военных нацистских преступников. Если обратиться к статистике, то действительно за это правонарушение уже привлечено 39 лиц. Поэтому, если эти лица дальше будут продолжать свои действия, они будут привлечены к уголовной ответственности. И еще одна статья предусматривает ответственность по такой же схеме. Незаконное участие, нарушение законодательства о массовых мероприятиях. Здесь тоже следует привести статистику. Уже за период этого года привлечено к административной ответственности около 1500 лиц за нарушение этого законодательства. Из них подавляющее большинство, 1150, за нарушение законодательства о массовых мероприятиях. Ну, наверное, если продолжая эту еще тему, хотелось бы отметить вот эту вот ответственность за разглашение персональных данных. Она, по-моему, тоже сейчас отражена вот в новом УК. Если раньше предусматривалась только ответственность, уголовная ответственность за распространение данных о личной жизни,
то теперь уголовный закон и сохраняет распространение персональных данных. А это делается, как правило, за осуществление служебной деятельности. Они могут влечь определенные последствия. Поэтому эта сторона взаимоотношений особенно будет охраняться и предусмотрена новой введенной статьей охрана как и сторон частной жизни, так и распространение персональных данных. А если это еще повлекло тяжкие последствия, то ответственность намного усиливается. Алексей Константинович, насколько мне известно, блок экономических преступлений также расширен в новой редакции УК. Например, такой термин, как налоговое мошенничество, совершенно новый, и, думаю, в вашей практике тоже. Можно здесь поподробнее, насколько эти новации отражены в Уголовном кодексе? Уголовно наказуемо была неуплата налогов. Да. А ведь можно, теперь есть определенные схемы с единым экономическим пространством, когда налоги платятся, потом представляются документы, естественно, подложные, несоответствующие действительности документы, с целью вернуть этот налог и в дальнейшем освободить от него. Вот для пресечения этих схем, чтобы эти схемы не работали, значит, введена статья «Налоговое мошенничество», поэтому само представление этих схем, а если, опять же, это повлекло и возврат налогов, это тоже усиленная ответственность. Спасибо, Алексей Константинович, что уделили нам время и доступно объяснили все правовые вопросы. Благодарю и вас за возможность такого профилактической беседы и донесения до наших граждан новаций в законе.